Настало время, мы решили попробовать гречку с олениной с ребятами. Классно. Ладно. Классно. Круто. Классно. Бай. Наконец наступила хорошая погода. Сегодня довольно-таки прохладно и не жарко. И при этом дождя нет, снега нет. То есть слякоть буквально минимальная. И поэтому мы сегодня решили загнать наших оленей в тот самый отремонтированный коралл. Ну и будем, конечно же, заниматься вакцинацией и пересчетом. Но для того, чтобы вообще начать вот эти ветеринарные все процедуры, необходимо сперва поймать буров. То есть тех оленей, которые будут тащить наши вещи и нас самих до самого коралла. Вот наше стадо оленей. И как обычно, Дима сейчас ловит нам оленей, которые нас повезут до коралла. Там ребята по бокам стоят, охраняют стадо, чтобы оно не разбежалось. Вон еще тоже Проня стоит. Вот, Дима поймал очередного оленя. Сейчас я несу к нему вот как раз веревки. Сейчас завяжем и отнесем в сторону нарт. Раз, два, три, 4, 5, ага. Андрей, еще одну. Карандаш тут ходил где-то. Ну вот, Дима сейчас поймал очередного оленя. Вот так вот завязали его. И моя задача, опять же, унести его в сторону вещей, завязать к дереву. Но пока ребята ловят... В общем говоря, пока ребята ловят оленей, пойманные привязаны к дереву, стоят, ждут, пока их запрягут. Так, у одного оленя, которого поймали, гниет рог. И сейчас будем проводить мероприятия по стерилизации ранения. Дима уже поймал этого оленя, отрезает рог и будем брызгать. Ну вот таким вот образом провели, скажем так, небольшое лечение. Тоже есть, скажем, опыт ветеринарии. Нам ветеринары здесь были, показали, как все это делать. Но на самом деле оленеводы это и так знают. Всегда используют вот такой вот антисептик. Раствор для наружного применения. Он там такого фиолетового цвета, как
голубика. Говорят, очень хорошо помогает. Любые ранения можно обрабатывать, и не будет никаких загноений. Так, мне сказали найти моего учка. Зовут его Семёныч. Я вот их, честно говоря, не очень различаю, но у моего на мордочке была такая стрелочка черненькая с белой окантовочкой. Вот представляете, вот их тут просто куча. И тут нужно найти мне моего. Да. Задача не из легких. Попробуй, иди различи. Ну, вот Артемка увидел моего лучика, пытается его поймать. Но тот шустрый, не поддается. А я вот сделал вот такого. Сейчас пойду его... Ну, вот то, что Дима поймал, сейчас пойду его привяжу к дереву. О! Ну вот так вот, друзья, поймали моего уточка, Семёныча. И вот мы идем теперь их привязывать. Я буду на нем верхом. Фух, немного соскучился даже, как будто бы. Кайфовое такое ощущение. Сейчас скоро сяду на оленя верхом. А этого второго тоже, видимо, дети пойдут на нем. Посмотрим. А может, будет тащить вещи. Вот так вот хранится мясо. Это вот свежая оленина. И чтобы она не пропала, чтобы мухи, личинки здесь не отложили, вот такая вот специальная сеточка. И вот из этой сеточки периодически достаем и употребляем. Ну а так как мы сейчас едем на кораллизацию, возьмем с собой чуть-чуть побольше мяска, чтобы было аппетитно, вкусно и сытно. Вот мы едем на олене верхом. Заметьте, верхом иду. Это Лина, он там сзади идет. У нее учик самый спокойный, хороший, аккуратный. А мой тоже мне, конечно, хорошего учика дали. Его Семёныч, кстати, зовут, тезка мой. Вот мы с ним общий язык, так скажем, нашли практически. Я, правда, еще неправильно сижу, видимо, но потихонечку начинаю расслабляться. А управлять оленем очень просто, оказывается. Бьешь его вот сюда, он поворачивает налево. Бьешь его вот сюда, он поворачивает направо. Ну и палочка мне вот для баланса. Ну вот так вот. Итак, наступил день загона стада в кораль. Мы с трепетом направляли оленей вдоль крыльев кораля. Казалось, они вот-вот свернут не туда. Но опытные оленеводы знают, как правильно вести стадо к входным воротам. В результате все прошло по плану. Это значит, что ремонтные работы были проведены правильно. Ни один олень не сбежал. Все стадо спокойно, а главное, с первого раза зашло в загон. Специалисты закрыли входные ворота, и мы все вместе принялись направлять стадо в общий загон. Пока ветеринары вместе с оленеводами загоняли стадо в кораль, чум-работницы и дети, приехавшие литовать,
быстро поставили палатку, развели костер, приготовили поесть и ждали всех нас на обед. Наличие палатки во время корализации обязательно, ведь неизвестно, сколько времени потребуется до завершения работ. В целом мы очень хорошо добрались до места проведения корализации. Я, конечно, на учка не смог сесть, упал с него 20 раз. Но у нас палаточка. Здесь быстренько поставили палатку. Выглядит она вот таким вот образом. Здесь уже дети обосновались. Тут мы быстренько перекусили сейчас. Чаек, супец на печке. Посидели у костра. И сейчас вот идут подготовительные работы. Вон ребята уже собираются заходить в коралл. Вот будут заполняться вот такие вот бланки. Это бланки строгой отчетности. Здесь заполняется идентификационный номер, вид животного, кличка, мазь. Ну, то есть все необходимо знать. Это будет фиксироваться. Прокопий, можешь объяснить нам, что мы будем делать? Мы сейчас будем делать вакцинацию против микробактериоза и маркировать оленей будем. Вот маркировка она такая вот, номер, и вот этот номер этого есть. Заклеиваем и на уши вот это вставляем. Специальный вот пистолет он этим. А вакцина против... Микробактериоза северных оленей. А можете описать, это что это за болезнь Ну, вообще? это по-простому сказать, это копытная болезнь. Там, короче, бактерия попадает через трещину, и сразу нога раздувается, гнить начинает. Вот эта болезнь. Если вакцину поставим, то она это уже болеть не будет. Иммунитет будет. Вот ведущие специалисты специально приехали сюда, в первое стадо, чтобы поставить вакцины, ну и, конечно же, провести маркировку. И сейчас будет очень увлекательная работа. Это будет... Вот эта маркировка и вакцинация будет проходить в специальном коралле. Мы предварительно загнали оленей именно вот в этот коралл, и они сейчас будут проходить вакцинацию. И тут, прямо говорят, бои, целая процедура. К этой процедуре, между прочим, готовятся чуть ли не с осени. Вот пистолет BC. Внутрикожно ведется оленя. Вакцину сюда ставим и заряжаем и стреляем. Все. Ну, маркировщик это. Вот так уши делается. Плоскоупс. Так, зажимается сильно-сильно и сразу крепится и вот так. Дергаешь. Так, ну все, ребята сейчас заходят уже в сам коралл. Уже начинается процедура вакцинации и маркировки. После вкусного обеда, подготовив оборудование, еще раз проверив ворота, специалисты ветеринарии вместе с оленеводами начали вести стадо из общего загона в предварительный накопитель. Оленей загоняют понемногу. Люди становятся стеной и машут руками в разные стороны, как на зарядке. Благодаря таким простым манипуляциям олени идут в заданном направлении. В итоге парнокопытных закрывают в предварительном загоне воротами, так, что они не смогут вернуться обратно в общий сектор. Оленята
не попадают под вакцинацию и маркировку, но оленеводы ставят им метки на ушах, наносят ножом на краях ушей узоры разных форм, в зависимости от принадлежности олененка. Здесь, в первом стадии, содержатся не только кооперативные олени, но и частные. Их необходимо отметить, и корализация как раз кстати. Метки преимущественно ставят в рабочей камере, но иногда это можно делать и по мере поимки тугутов. Далее оленей загоняют по 3-4 особи в рабочую камеру, и здесь начинается активная часть работы. Вакцинацию ветеринары ведут с помощью специального пистолета. Получается быстро и ловко. Не то что раньше. Только представьте, со шприцем на эту процедуру ушла бы уйма времени. А вот маркировка оленя – процедура непростая. Для этого оленя сначала необходимо поймать. Более того, еще и удержать. Если олень крупный, то держать его приходится вдвоем, а то и втроем. Успеть зарядить специальный клипатор и поставить бирку на ухо. Задача не из легких. После вакцинации и маркировки оленей заводят в накопительную камеру, ожидать выпуска на волю. За стеной рабочей камеры тоже трудятся специалисты. Здесь главная задача – учет. Заполнение специального бланка – работа кропотливая. Нужно успеть приклеить штрих-код каждой бирки и записать основные характеристики оленя, которому только что поставили бирку внутри рабочей камеры. Да, и, кстати, в обязанности специалистов, ведущих учет, входит перезарядка клипатора, чтобы ветеринары быстро ставили бирки на уши оленей. К сожалению, пошел дождь с градом. Работать стало очень сложно. Мало того, что скользко, так еще и шерсть оленя впитывает влагу, как губка, и становится очень неприятно. Но что делать? Работу останавливать надолго нельзя. Промаркировав всех оленей из предварительной камеры, мы остановились на перерыв, утеплиться и перекусить. Испытано на себе. После короткого отдыха с новыми силами мы продолжили работу. Оленей еще много. Радует мысль, что процесс мы наладили четко, и все пошло как по конвейеру. Каждый труженик знает свои обязанности, и даже дети приноровились умело загонять оленей в рабочую камеру. Важенка с номером. Мойка.
На ужин у нас традиционная кухня. И в первую очередь это свежие оленьи панты. Такое лакомство можно попробовать только в стаде. Ведь в городских условиях не встретишь оленя, которому можно спилить рога, тут же развести костер и приготовить его в свежем виде. К тому же такое блюдо надо уметь правильно готовить. И оленеводы делают это легко, быстро, а главное вкусно. А? Потемнеет рука. Эй, вон там есть Гриш, А? Опа. Натуля, Надя, вон Гриш, да, с ним. Неудачник. Олени очень много двигаются. Вот и внутри кораля мы заметили, что стадо идет по кругу. Говорят, что круговое движение помогает оленям создавать поток воздуха, отталкивающий гнус от стада. Правда, сегодня было холодно, и гнуса, соответственно, нет. Кажется, олени уже устали стоять на одном месте, и им просто необходимо движение. В Якутии белые ночи, поэтому работа продолжается и в ночную смену. Утром ожидается жара, нужно успеть все закончить. В жаркую погоду оленям может стать плохо. Говорят, бывают даже случаи смерти оленят. Поэтому необходимо делать все быстро и четко. Конечно, усталость ощущается. Иногда возникает такое чувство, что от бессилия уже не получается удержать оленя, и он тащит тебя по всей рабочей камере, бросает из угла в угол. Это действительно чем-то похоже на смешанные единоборства. Грязные и уставшие мужики борются в клетке с оленями. Зрелище то еще. В конце остаются самые сильные и непокорные олени, которые успевали ускользнуть от загонщиков на протяжении всего дня. Настает и их время войти в клетку. Прямо как настоящие чемпионы. Как говорится, солнце еще высоко. Надо работать, несмотря ни на что. Так, друзья, я сейчас нахожусь как раз-таки в самом корабле, и мы вот проводим вакцинацию и маркировку. Это все делается вот физически, механически, довольно-таки сложно. Сейчас я попробую. Согнали, вдвоем держим. И вот ветеринары ставят маркировку, пока держим. Кого сказал? Третья катись. Попкорн, да? Не, папа. Папа. Также тугутики. Маленькие оленята, которым нужно поставить метки на ушах, чтобы определить, чьи они. Гриш, поставишь заметку? Еще один номерочек сразу. Давай. Это вот. Пошел. Ну вот такой вот нелегкий труд. И так нам нужно сделать от 1500 до 2000 особей. Мы еще пока сами не знаем, сколько точно их, но находимся в ожидании. Друзья, как видите, уже наступило утро, и мы до сих пор продолжаем наши работы по вакцинации и маркировке. Вышли из сектора, где проходит вакцинация, и идем вот их загнать вон в тот сектор, чтобы дальше производить вакцинацию.
Ну вот загон вот происходит вот таким вот образом. Необходимо не дать оленям разбежаться. Я вот пока видео записываю, все вокруг меня бегают. В общем говоря, их нужно вот так вот завернуть и вон туда. И мы всей толпой должны вот так вот махать руками, мешать им и загонять их в соответствующий сектор нашего коралла. Друзья, уже 7 утра, и мы вот до сих пор занимаемся еще маркировкой и чипированием до победного конца. Уже сил совсем нету. Ну вот, нам необходимо закончить нашу работу. А как этого большого ловить? За рога? Сейчас перепрыгнет. Не, важенку! За ремень его. Пониже сделай, чтобы за шею. А ты его гони туда. Прижимай. Жопу прижимай. Макаров, Коля! Бур! Друзья, тут без матов никак. Тут без матов никак. Мне в горло что-то попало. То ли нижний рог, то ли верхний рог. Извиняюсь за выражение. Короче, ребята, уже 7 с лишним. Я не спал. А ту ночь не спал, потому что для Первого канала там что-то пытался отправить с очень слабым интернетом. Но меня вот Дима сейчас подменил. Я сейчас стою просто на воротах, открываю, закрываю ворота. Димка вот подменил меня, и у них новая технология. Что, выпускаю, да? Ну-ка, вышли. Ну, в общем, вот так. Стою я, в общем говоря, на воротах, открываю, закрываю, чтобы олени, которые уже прочипированы, выходили. Ну, то есть, которые уже маркированы. Но вон оттуда у нас рывок до чая. Вот этих вот загоним всех, которые на этом последнем секторе находятся. И уже потом пойдем пить чай. Ребята тоже очень уставшие. Олени тоже. Чипы еще ломают, кстати говоря. Работу закончили, кораллизацию. Работали 20 часов без сна и без отдыха. Как говорится, до победного конца. Ну, все уставшие, конечно. Ну, в остальном все отлично, все хорошо. На всю кораллизацию у нас ушло около 20 часов. Наконец, мы закончили всю работу и выпускаем оленей на волю. Жертв, слава богу, нет. Насчитали более 1700 голов. Точные цифры ветеринары назовут позже, после обработки результатов в офисе в спокойной рабочей обстановке. Прямо сейчас олени выбегают из кораля и со всех ног мчатся по просторам пастбища. Ну а мы, уставшие, но довольные, идем отдыхать на стойбище.
тепло, с небольшой грустью мы провожаем специалистов ветеринарии домой. И, конечно, ждем их на следующую корализацию. Уже ближайшей осенью. Добрый путь!